Блин, надо будет за свет потом заплатить, а то уже ночь начинается, а у меня до сих пор света нет. Блин, оплатное место находится очень далеко, где-то там. Ладно. Блин, ну что делать? Изумруды есть. Ладно, просто спать лягу, и все. А там уже видно будет. Всем спокойной ночи. Ема, да кто там стучится так сильно? Спать не дают. Сосед, что ли? Постоянно все что-то просит. Блин, ща как выйду. Не понял. Так, кто стучался, я не понял. Хулиганы какие-то. Пойду разберусь с ними. Столпали уже. Так, блин, спать не дают мне на работу еще завтра. Так, я не понял, кто стучался вообще? Алло! Странно все это. Короче, пойду спать, ну его нафиг. Ма. Вставать завтра еще. Спать нужно. Капец, вообще не понял. Может, приснилось? Блин, выпью воды лучше. Когда пьешь воду, хорошо спится. Капец. Вода капец какая вкусная. Так, стаканчик уберем. Все, пойду-ка спать, тут задолбали уже. Будем надеяться, что буду хорошо спать. Блин, теперь еще кто-то в подъезде бегает. Сейчас разобраться надо. Только воды нужно попить. Ема, задолбали бегать. Все уже. Спать нормально даже не дадут. Сейчас выйду, как разберусь. Кто тут бегает опять? Так, на улице никто не бегает. Хотя я бы и не услышал. На первый этаж поднялся кто-то. Не пойму вообще. Бегают по подъезду, спать людям не дают. Выйду сейчас, как разберусь. Хана всем будет. Под лестницей, может, кто-нибудь. Никого здесь нет. Ема. Почему все постоянно мне мешают спать? Да, наверное, не мне только. Вообще никого нету. Не понимаю. Ненавижу таких людей, которые бегают, потом убегают. Стучатся, а потом убегают. Не пойму никак. Спать нужно. Надеюсь, сейчас буду хоть нормально спать. Да блин, кто там опять стучится? Не пойму. Ночь на дворе, блин. Они там стучатся опять. Капец. Я скоро такими темпами спать не буду. Уже третий раз просыпаюсь. Так. Ага. Не понял. Кто бегает? Стучится? Соседи, может? Ема, я уже не хочу туда спускаться. Так, нужно будет просто подождать момента. Да ну нафиг, спать уже нужно. Еще воды немного выпью. Капец. Почему все ко мне стучатся? Ну нафиг, это к двери подходить больше не буду. Мне спать, блин, надо, там стучатся. Капец. Я такими темпами вообще не усну. Мне это надоело. Так, тихо. Ага. Да ема, где опять все? Это меня уже начинает бесить конкретно. Ну нафиг. Пойду посплю. Это меня надоело уже. Блин.
Кто здесь? Дыма, опять никого нету. Что ж такое? Не пойму. Это меня бесить уже начинает. Ой. Через окно, что ли, выпрыгивают? Хотя какой, блин? Надоело. Просто тупо надоело. Ну нафиг. Капец. Бесит. Да кто там опять? Да капец, уже надоело.